Будем проводить тест аккумулятора болгарки DeWalt DCD 414. Аккумулятор FlexVolt 54 вольта, 6 ампер часов. Зарядили аккумулятор полностью, посмотрим, сколько проработает. Будем зачищать сварочные швы. Поехали. Попробуйте ее задавить, чтобы у нее упали обороты. На каком-нибудь сварочном шве таком хорошем. Ну, в общем-то, нереально задавить. Нереально сдавить, обороты не падают. Нормально. Хорошо. Значит, с другой стороны давайте. Осторожно.
может, хватит. Стоит вопрос посадить аккумулятор полностью, насколько его хватит. Да, все не варит, надо еще. Так, сейчас найдем, где еще зачистить. Плохо держится. Не, ну там варено. Вот там, может быть, не варено. Тоже не варено. Давайте хотя бы круг один посадим. Половина круга уже ушла. Да, давай хотя бы один круг посадим. Остановилась. Остановилась, сработала электроника. Ну это, наверное, потому что разряд дошел до критического. Сейчас посмотрим. Остался один квадратик. Либо перегрев, либо сделал аккумулятор. Приложим.
Сейчас. Продолжаем. Сработала электроника. Проделаем паузу. Сейчас посмотрим, проблема либо в аккумуляторе, либо сработала электроника. Определили, почему инструмент выключился. Сработала электроника в аккумуляторе, перегрев самого аккумулятора от интенсивной работы. И сейчас мы снимаем аккумулятор, ставим второй аккумулятор и видим, что можно продолжать работать. Пробуем. То есть вопрос в аккумуляторе, аккумулятор перегрелся. Сейчас мы аккумулятор этот отложим в сторону, он остынет и вставим его через время и посмотрим, что будет. Аккумулятор остыл, электроника включила, и дальше можно им работать. Все тот же аккумулятор. Садим квадратиком. То есть для очень интенсивной зачистки почти полностью садится аккумулятор, то соответственно выключается сама электроника. Если для трески и зачистки вперемешку, то такого не будет. В принципе, на этом все. Вот до чего мы износили круг 125 на 6. Его тестировали, то, что мы делали, видели на видео, вот что от него осталось. То есть круг почти сел.